Полезное искушение. Грызи меня, проклятый древний змей, жуй плоть мою и плюй в мое обличье, но душу мою трогать ты не смей, она есть Божия, его наличие. Достоин я лишь множество смертей и лютых мук, и вечного мучения, и за себя, и за своих детей, и потому прошу долго терпения. Прости, помилуй, Боже, не вмени ты все мои грехи и уклонения. По мне скучают адские огни, но всей душой желаю я спасения. Приди ко мне, Спаситель мой Христос, приди к больному, нищему, нагому. Не знаю, что просить, чтоб ты принес, к тебе стремлюсь, как к самому родному. Я недостоин вечной жизни и тебя, достоин я лишь вечного мучения, но не смиряюсь с этим вовсе я, и в этом есть мое перед тобой смирение. Хочу две вещи — чистоты и простоты. Я так устал от грязи и лукавства. Помочь мне в этом можешь только ты, но наградой будет твое царство. Ух, как меня по жизни заносило, все не туда, ни к тем и не тогда. Как без тебя ужасно, плохо было, я думал это горе навсегда. Но ты сошел с высот святого совершенства, ко мне песчинки малость не зашел, призвал меня, избрал и даровал священство, и пир устроил, что меня нашел. Я полюбил тебя и верой прилепился, святой надеждой был с тобою обручен, но то ли замешкал в чем-то, оступился, и был собою сам я удручен, чтоб вывыть мое нутро наружу и показать мне то, что там на самом деле есть. Уже ли надежду, веру и любовь не обнаружу, ты искушением попустил весьма насесть. Я испытания все принял со смирением, но было больно, тяжко, просто жуть. Ох, нелегко, кому дается дар спасения, в страданиях познал всего на суть. Страдания и муки ради Бога, изнанка есть к нему святой любви. Нет без страдания к нему дороги, без искушений нет к нему пути. Я искушен, я переплавлен в искушение, пускай отчасти и еще не до конца, но этим я обрел свое спасение и даже удостоился небесного венца. Целуй же руку скорби приходящей, как руку Бога, что тебя благословил, и будешь ты пред Богом настоящим, и станешь тем, кого он возлюбил.